А. Акула злая по морю рыщет. Кого бы скушать акула ищет? Б. Бегемот разинул рот. Жаль, не слышно, что поет. В. Не напрасно выдра плавала, купалась. Вон какая рыбина в зубы ей попалась. Г. Целый день на речке гуси гоготали. Плавали, ныряли, да траву щипали. Д. Дельфины ныряют, играют в волнах, веселыми стайками в теплых морях. Е. Цепкий и ловкий, почти что как кот, с дерева смотрит пушистый енот. Ё. Тащил грибочки на спине колючий еж-малыш. Тащил грибы, а на обед он съел змею и мышь. Ж. Вот так шея у жирафа! Что вы удивляетесь? Он дотянется до солнца, если постарается. З. Зубр, бык лесной, суровый, близкий родственник коровы. И. Игуана, ну и вид, страшный и ужасный. Ходит, бродит по пустыне, но вовсе не опасно. И краткое. Вот йоркширский терьер, пушистенький комок. Играет, звонко лает, всю жизнь он как щенок. К. Скачет мама-кенгуру на огромных лапах, а в кармане у нее детки-кенгурята. Л. Это лось, большой, рогатый, и зовут его Сахатый. М. В море как будто платок с бахромой. Это медуза играет с волной. Н. А вот нарвал, морской единорог. Как кит, но спереди витой красивый рог. О! Осьминог в воде плывет. Рыбу хвать ногой и в рот. П. Попугай разговорился. Я таков. Знаю целых 8 языков. Р. Крадется по деревьям пятнистой тенью рысь. Она, конечно, кошка, но ей не скажешь брысь. С. Переливами сияют тельцы, крылья и глаза. Удивительно красиво голубая стрекоза. Т. Лежат тюлени на снегу,
лежат морские котики. Я удивляюсь, почему не мерзнут их животики? У. Улитка медленно ползет, свой домик на себе везет. Ф. Филин-то глазищами миг-миг, а заметит мышку, схватит вмиг. Ха. Хомяк набил за две щеки фасоли и горошка. Немножко он сейчас поест и за зиму немножко. С. Цыпленку нужно зернышки клевать, чтоб петушком нарядным стать. Че. На высоких ножках чибис семенил. Чивы, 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 каждого спросил. Ша. Мохнатенький шмель пролетает над лугом. Шмели и цветочки так рады друг другу. Ща. Маленьким рыбкам так страшно попасть щуке зубастой в открытую пасть. Твердый знак. Твердый знак и мягкий знак сильно обижаются, ведь названия животных с них не начинаются. И. И-и-и-и! Ревет ревун на ветке. Где вы, мои детки? Э. Эфа узором красивым обвитая. Очень опасно, змея ядовитая. Ю. Юрок – это юркая птица. На месте ему не сидится. Летом на север, зимою на юг, летать он совсем не боится. Я. Идет по склону як за сочной травой. На вид он как корова, но в шубе меховой.